по 2 примерно где-то. Ну, если человек прокачанный уже пользовался, то где-то раз заходочку, 2 заходочку, вторую ты мне забьешь. Я тебе скажу почему. А ты мне много забивал? Да, я тебя решила прям очистить это. Кстати, говорят так, если мужчина терпит, женщина не любит. Прикиньте. Время для счастья сейчас, место для счастья здесь.